По нашим оценкам, в среднесрочной перспективе в ближайшие 3-4 года необходимо порядка 25 миллиардов гривен. Ожидаемый уровень дохода, то есть объем реализации 18 государственных портов ожидается в текущем году примерно на уровне чуть больше 5 миллиардов гривен. При этом чистая прибыль будет ориентировочно в объеме 1,2 миллиарда гривен прибыли. При сумме инвестиций необходимых 25 миллиардов мы с вами понимаем, что эту реформу можно будет провести на протяжении минимум 20 лет. Но у нас нет этого времени. Поэтому нам необходимо четко понимать, каким образом выстраивать взаимоотношения с частным бизнесом, для того, чтобы частный инвестор пришел в реализацию инвестиционных проектов в развитие портов. Все порты потенциально интересные будут для развития государственного частного партнерства. И более крупные порты, или, как мы говорим, стратегические порты, и менее крупные порты. Министерством инфраструктуры организована рабочая группа. Мы сейчас проводим работу рассматривая предложения каждого индивидуального порта по возможным проектам государственного частного партнерства. И те проекты, которые будут наиболее, первое, наиболее подготовлены, и второе, наиболее соответствовать стратегии развития, будут предложены министерством первые как к концессии.